Actually, it's interesting. Sounds rather sort of bizarre, but I did go to Diana's coffin the day after I'd written it. The innocence about her, you just thought, wow, this girl is knockout. На протяжении десятилетий история трагической гибели принцессы Дианы в 1997 году формировалась общественностью, средствами массовой информации и королевской семьей. Но за грандиозными процессиями и национальным трауром скрывается куда более сложная и болезненная история, которая постепенно раскрывается благодаря голосу ее младшего брата Чарльза Спенсера. Со временем Спенсер решил прервать свое молчание, рассказав о закулисных решениях, незамеченной боли и систематических неудачах, которые повлияли не только на последние минуты жизни Дианы, но и на детство ее сыновей, принца Уильяма и принца Гарри. 6 сентября 1997 года мир сделал коллективную паузу для скорби. За похоронами принцессы Дианы наблюдали более 2,5 миллиардов человек, что сделало их одним из самых просматриваемых событий в истории. Улицы Лондона были переполнены скорбящими, которые держали цветы, открыто плакали и прощались с женщиной, которую они узнали как народную принцессу. Но среди этой публичной скорби возник образ, который будет преследовать целое поколение. Два мальчика, 15-летний Уильям и 12-летний Гарри, идут за гробом своей матери под пристальным взглядом глобальных камер. Этот образ, душераздирающий и культовый, родился не по воле мальчиков. По словам Чарльза Спенсера, их дяди, план заставить принцев идти за гробом Дианы исходил изнутри королевского дома. Спенсер, будучи глубоко противником этой идеи, решительно выступил против нее. Он настаивал, что это жестоко, неестественно и эмоционально разрушительно. Ставить детей в центр внимания в самый уязвимый момент их жизни. Спенсер вспоминает, что ему сообщили об этом решении во время беседы с одним из дворцовых придворных по поводу организации похорон. Услышав план, он возмутился. Она бы никогда не хотела, чтобы они так поступили. Однако, несмотря на его возражения, ему сказали, что решение уже принято. Окончательный удар был нанесен, когда ему сказали, что мальчики сами согласились принять участие. Как выяснил Спенсер позже, это было неправдой. Спустя годы принц Гарри подтвердил, что им не дали реального выбора. В 12 лет он не имел права отказаться, и ему просто сказали, что делать. Спенсер, полагая, что уважает их желание, отступил. На самом деле его ввели в заблуждение, и бремя, возложенное на Уильяма и Гарри, станет определяющим моментом в их психологическом развитии, травма, которую Гарри позже назвал сверхъестественной. Хотя похороны были наполнены традиционными элементами и королевским протоколом, в них также присутствовал резкий и эмоциональный момент, который пронзил всю формальность – надгробная речь Чарльза Спенсера. Стоя в Вестминстерском аббатстве перед королевой, принцем Чарльзом и всем миром, Спенсер решил не просто оплакивать свою сестру, он решил бороться за ее наследие. Его речь была ясной, бесстрастной и глубоко критической. Он назвал Диану самым преследуемым человеком современности и подверг прямой критике СМИ и институты, которые не смогли ее защитить. В частности, он резко высказался в адрес королевской семьи, пообещав, что сыновья Дианы будут находиться под защитой и руководством ее кровной семьи, не только Виндзоров. Это заявление было не просто сентиментальным, оно символически отвергало роль монархии в жизни и смерти Дианы. Реакция была беспрецедентной. В аббатстве раздались аплодисменты, чего никогда не случалось на королевских похоронах. Публика услышала его слова, с Дианой плохо обращались, и ее брат не собирался позволить похоронить ее в тишине. Однако позже Спенсер признался, что его обещание, хотя и было искренним, оказалось практически невыполнимым. Уильям и Гарри были слишком вплетены в королевскую систему, чтобы он мог по-настоящему повлиять на их будущее. Его роль останется ограниченной, в то время как монархия продолжит определять их жизнь.
Настоящий хаос начался не с похорон, а с ночи смерти Дианы, 31 августа 1997 года. В парижском туннеле, пытаясь скрыться от папарацци, автомобиль, в котором находились Диана и ее спутник Доди Файет, на большой скорости разбился. Удар был разрушительным. Диана получила тяжелые травмы и скончалась через несколько часов. Чарльз Спенсер, который в это время спал в Южной Африке, был разбужен телефонным звонком, сообщившим ему об аварии. Первоначально сообщив, что Диана пострадала, он надеялся на ее выздоровление. Но второй звонок разрушил эту надежду. Она не выжила. Утрата была катастрофической, но к боли Спенсера добавилась ярость. Он винил в катастрофе папарацци, которые годами преследовали его сестру, и он считал, что королевская семья разделяет эту ответственность не за то, что преследовала ее, а за то, что не смогла защитить ее от этого. В то время как общественность плакала и скорбела, в королевском доме царило тревожное молчание. В течение нескольких дней не было сделано никаких заявлений, не приспускали флаги, никаких выступлений в Лондоне. Королева и принц Чарльз оставались в замке Балморал в Шотландии вместе с Уильямом и Гарри, вдали от посторонних глаз. Отсутствие видимого траура вызвало возмущение. Заголовки газет обвиняли монархию в эмоциональном безразличии. «Где вы?» – кричали таблоиды. «Ваш народ скорбит». В конце концов, спустя 5 дней королева обратилась к народу. В телевизионной передаче она похвалила Диану как преданную мать и признала скорбь народа. Но для многих эта речь прозвучала слишком поздно. Ущерб, нанесенный имиджу монархии, уже был нанесен. Никогда еще контраст между теплотой Дианы и холодной реакцией королевского истеблишмента не был столь разительным. В Балморале Уильям и Гарри были защищены от СМИ, но не от боли. Принцу Чарльзу пришлось сообщить им новость: их матери больше нет. Последний раз они общались с ней днем ранее, во время короткого случайного телефонного разговора. У них не было возможности попрощаться. Гарри позже признался, что его горе было встречено странным молчанием во дворце. Никто по-настоящему не говорил о Диане. Не было ни глубоких разговоров, ни эмоциональных наставлений, только пустота. Он вспоминал, что чувствовал себя оцепеневшим и растерянным, не в силах осознать, что произошло и как выразить свои чувства. Прогулка за гробом Дианы только усилила эмоциональную подавленность, с которой оба брата будут бороться до самой взрослой жизни. Ярость Чарльза Спенсера по отношению к королевской семье не закончилась на похоронах. С годами он все чаще высказывался о том, как обращались с Дианой, как в жизни, так и в смерти. В интервью он рассказывал о том, как она часто звонила ему в слезах, чувствуя себя изолированной, неуслышанной и плохо обращающейся с ней. Он утверждал, что королевская семья отдалилась от нее даже после развода, не предоставляя ей реальной защиты от неустанных СМИ. Он особенно критиковал то, как институт использовал ее, когда это соответствовало их имиджу, и отбрасывал в сторону, когда она становилась неудобной. Ей не нужен был королевский титул, чтобы продолжать генерировать свою особую магию, сказал он однажды, напоминая, что влияние Дианы исходило от ее человечности, а не от короны. Это чувство было подкреплено в его надгробной речи, которая публично опровергла мнение о том, что ценность Дианы связана с ее королевским положением. Заявив, что ее будут помнить за ее сердце и мужество, а не за титул, Спенсер создал новую историю, в которой Диана принадлежала народу, а не дворцу. Хотя Спенсер не смогла вывести Уильяма и Гарри из системы, один из них в конце концов нашел бы выход. Принц Гарри, глубоко переживавший смерть матери и последующие годы, все больше разочаровывался в королевской жизни. Он увидел, как те же самые закономерности проявились, когда его жена, Меган Маркл, стала объектом пристального внимания СМИ и внутренней критики. Для Гарри все это было слишком знакомо, история повторялась. В 2020 году Гарри принял решение отойти от королевской семьи, переехать в Соединенные Штаты и начать новый путь. Это было уже не просто личное горе, это был отказ от продолжения цикла травм. В интервью он говорил о том, как тяжело ему даются эмоции, вспоминал о вспышках, вызванных папарацци, о страхе потерять Меган, как он потерял Диану, и о необходимости защищать свою семью.
Спенсер никогда напрямую не комментировал уход Гарри, но из его прошлых высказываний было ясно, что он все понимает. Спенсер боролся за свою сестру, теперь Гарри боролся за свою жену и собственное психическое здоровье. Тем самым Гарри не только почтил память Дианы, но и продолжил ее наследие мужества и независимости. История смерти Дианы и последующих действий ее брата и младшего сына раскрывает гораздо больше, чем просто личное горе. Она обнажает глубокий институциональный провал, разрыв между монархией и обществом, а также человеческую цену традиций и протокола. Откровения Чарльза Спенсера, его надгробная речь и постоянная критика послужили контрпропагандой отшлифованной королевской версии событий. Его боль, честность и отказ молчать помогли пролить свет на правду. Между тем, решение Гарри покинуть это учреждение подчеркивает, что травма, оставленная без внимания, не исчезает, а множится. История Дианы – это не просто трагедия. Это история наследия, восстания и неприходящей силы правды, какой бы болезненной она ни была. Благодаря голосам тех, кто любил ее больше всего на свете, ее настоящая история продолжает звучать по всему миру, бросая вызов тем самым институтам, которые когда-то пытались заставить ее замолчать.